Похвален Иисус Христос. Запрошаю всех детей сюда ближе Иисуса. Давайте, деточки, близенько посмотрим, сколько вас сегодня пришло, много. Близко Иисуса. Все дети, встаем, все сюда подходим. Вы не дети, вы бабушки. Заходим все детки сюда. Давайте привітаємося з Єзусом, ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Нехай będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. В имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. И як, деточки, выспались? Выспались сегодня? Как дела? Всех хорошо дела? Скоро будет конец школы, да? Конец школы. Сколько осталось еще до конца школы? Неделя. 1 неделька. Это ж вообще хорошо, да? 3 месяца гулять. Как я вам завидую? Как я вам завидую? 3 месяца детям гулять. Хочу быть ребенком, чтобы тоже 3 месяца гулять. Это вообще классно. Детки, я рада, что вы пришли на Мшу Святую. Многие из вас уже отходили Белый тыдень. И сегодня пришли, потому что если в воскресенье мы пропускаем, то будет який грех? Будет тяжкий грех, да? Не выполняем Божью заповедь, если без причины я не пришел на Мшу. А кто из вас помнит, какая заповедь говорит нам о том, что надо ходить каждое воскресенье и праздники в костел? Кто помнит, какая заповедь? Памятай. День святый святковать себя. Святковать. Это 3-я заповедь Божья, да? Говорит, памятай день святый святковать. А так само есть заповедь костельная, как каже, что у недели святы удельничать у святой мши и не робить не обовязковой працы. Все уже позабывали, вылетело с ушей, все с головы. Вот, припоминаем заповеди, их треба памятать и стараться их выполнять. Сегодня Мша Святая будет о том, что Иисус нам каже, «Супокой вам даю, не такие, які дає свет». Тому, коли мы приходим до Иисуса, и Он нам дає супокой. Дає супокой. И так само Иисус каже, как мы ничего не боялись, ничего не страшились, не боялись. Это такие чудовные слова. Бо Бог дає нам супокой, Бог забирает у нас страх. И, конечно, будем просить сегодня Духа Святого, чтобы освободил нас от страха, чтобы давал нам супокой. Теперь подумаем, деточки, за кого мы будем молиться. У своем сердце назовем имена, за кого мы хотим охеревать эту Мшу Святую. И будем так само учиться песен, какие будут сейчас на слайдах. Повторим песенки, которые будем петь сегодня на Мше Святой. Бо кто спевает, то и сколько раз молится? 2 раза молится. Тому так важно, дорогие родители, бабушки, дедушки, детки, чтобы с целого сердца молиться, с целого сердца спевать и прославлять Господа. Один шаг назад, чтобы было видно плакат этот, да, и будем спевать, добро?
Отца и Сына и Духа Святого. Пан с вами. Вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, вітаю всіх вас, дорогі дітки, на 6-й Великодній неділі. Уже наближається гэта вельмі важная урачыстасць з паслання Духа Святого на апостола, на святейшую Панну Марыю, каб добрый Бог таксама адарыў гэтым Духом Святым кожнага з нас. І сёння Езус таксама кажа да кожнага з нас, хто любіць мяне, у таго ў сэрцы я пасялюся з маім айцом. Таму, дарагія браты і сёстры, сёння гэта вельмі важнае пытанне, ці я люблю Пана Бога. А калі я люблю, як гэта пацверджваю? Пацверджваю гэта сваім жыццём, сваім прыкладам жыцця. Ці толькі я кажу, што так, я Бога люблю, і на гэтым усё закончваецца. Таму, дарагія браты і сёстры, з пачатку святой мшы прадставім добраму Богу нашы інтэнцыі, просьбы, з якімі сёння прыходзім да Яго. Дорогие детки, подумайте сейчас в тишине, за кого хотите особенным образом помолиться. Да, подумайте в тишине, можете даже глазки закрыть, подумать, за кого особенным сильным способом хотите сегодня помолиться. Я спрашиваю это на святейшую ахвяру, за померлых, Янель Халену и Зигмунта, просячи доброго Бога о пробачении всех их грехов и ведению в Царство Небесное. Сегодня так само, дорогие браты и сестры, пасля святой мши на гадзіне 12 будзе канцэрт нашего музычнага колледжа. Тому, хто бы хацеў застацца яшчэ, паслухаць, гэта вельмі прыгожы канцэрт, то просим не разбегацца, а застацца паслухаць. Теперь перапросим Пана Бога за наши грехи. Повядаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинками, занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного.
Молимся. Усемогутний Боже, ученика Бога, эти радостные дни, мы усім серцем прославляли воскреслого спалцу. Нехай пасхальная таємниця, якою ми тепер ушановуємо, засюди направляється во всіх наших учинках і справах. Раз Пана нашого Ісуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог про усе веки вечные. Читання книги Діїв апостолів. У ті дні некоторые з тих, хто прийшов з Юдеї, учили братов: коли не будете обрезаны поводле звичаю Моисея, не зможете быть збавленными. Коли розпочалася немалая спрачка і змагання Павла і Барнаби, з ними було вирішено, що Павел і Барнаба і некоторі інші з них пойдуть у этой справі до апостолів і старейших у Єрусалим. Апостоли і старейші разом з усім костьолом, вибравши сирот себе Юду, званого Барсабом, і силу мужов, які були першими сирот братов, постановили послать їх в Антиохію з Павлом і Барнабою, і праз їх вислали такий лист. Апостоли і старейші вітають братов язичницького походження Антиохії, Сирии и Килики. Мы почули, что некоторые из нас отправились без нашего доручения и устрожили вас словами, похиснувшие ваши души. Тому мы згодно постановили выбрать мужов и послать их до вас с нашими умилованными Барнабом и Павлом, людьми, які отдают життя своє для ім'я Пана нашого Єсуса Христа. Ми послали до вас Юду і Силу, які обвістять вам тою самою словами, бо Дух Святий, і ми постановили не ускладать на вас более ніякого тяжала. А кроме того, что необходимо устремливаться от веру идолам и от крови, от того, что задушено, и от распусты. Коли будете устремливаться от этого, добро зробите. Бывайте здоровы. Это Слово Божие. Нехай усі народи
и радуются все племены, бо ты судишь народы поводле правды, и племенами на земле керуешь. Нехай усе народы славят Тебе, Боже, нехай славят Тебе народы, Боже, нехай славят Тебе народы все, нехай Бог нас благословляет, нехай боятся Его все межи земли, нехай усе народы славят Тебе, Боже. Таня, книга Апокалипсиса святого Яна. «И узнес меня у захопления анёл на великую и высокую гору, и показал мне святый город Иерусалим, який сходил з неба от Бога, имел Божию славу. Зяние ягоное, подобное до кашталного, быцем яшма каменя чистого, як кришталь. Мел ён мур великий, высокий, мел 12 брамов, а на брамах 12 анелов, и написаны имены 12 поколений сынов Израиля. С сходу 3 брамы, и с полночи 3 брамы, и с полдня 3 брамы, и с заходу 3 брамы. И мур город имел 12 подмурков, а на их 12 имен, 12 апостолов Ягнатия. А святыни у Йом им я не бачу, бо святыня ягона – это Пан Бог всемогутний і ягньо. І городу не потрібно ні сонце, ні місяць, каб йому святили, бо слава Божа освятила його, а світоч ягоний огнем. Это слово Боже. Полюбить того Отец мой, придем до Его. Аллилуйя, аллилуйя. Приглашаю сейчас всех деток сюда ближе к алтарю. Кто спрятался? Давайте первокоммунийно, что вы спрятались. Что махать головой уже все? Выросли? Ага. Ближе подходим. Кто еще спрятался в костеле? Хорошо. Послушаем сейчас, детки, Евангелие, да, которое на сегодняшний день Отец хочет нам что-то рассказать. Пан с вами. Читание Святого Евангелия по Яна. У той час Ісус сказав своїм учням: «Коли хто любить мене, той заховує слово моє, і полюбить того Отець мой, і прийдем до Його, і зробим жилье у Його. Хто не любить мене, то не заховує слов моїх. А слово, яке ви чуєте, не моє, але Отця, який послав мене. Я сказав вам це, будучи з вами. А Утешальник, Дух Святий, якого Отець пошле в ім'я моє, навчить вас усьому і нагадає вам про все, що я сказав вам. Спокій покидаю вам, спокій мой даю вам. Не так, як дає світ, я даю вам. Нехай не тривожиться серце ваше і не боїться. Ви чули, що я сказав вам, «Одиходжу і прийду до вас». Коли б ви мене любили, то радовалися б, що я йду до Отця, бо Отець мой більше за мене. І тепер я сказав вам, перш чим це станеться, каб ви повірили, коли це відбудеться. Это слово Пана.
Ну что, как ваши дела? Хорошо. Что у вас уже за скоро будет? Да, молодцы. У кого-то день рождения, у кого-то каникул. Наверное, большинство каникул. Уже все, последняя неделька. И уже можете отдыхать. Уже наконец-то. Хорошо. У меня к вам вопрос. Скажите, кого больше всего любите? Кого больше всего любите? Бога. О, круто. Кого еще? Родителей. Родители. Кого еще? Бабушку. Бабушку, да. Семью. Семью. Хорошо. Это все верно. А кто вас больше всего любит? Бога. Да. Бог. Да. Кто еще? Бог. Не только Бог вас всех любит? Семья. Семья, да. Мама, папа, бабушка. Все верно. Вы любите своих родителей, хорошо? Да, родители, соответственно, любят вас. Но вы правильно сказали. Но больше всего, и эту любовь мы никогда не поймем, почему. Да, любит нас сильно Пан Бог. Он очень сильно каждого нас любит. Потому что для каждого, для Его, мы все являемся Его детьми. Он очень сильно нас очень любит. Почему я вас об этом спрашиваю? Сегодняшнее Евангелие по Иисусу тоже говорит о том, что если вы меня любите, то я поселюсь с Отцом моим в вашем сердце. Сам всемогущий Бог хочет поселиться в вашем сердце и быть там все время. Но скажите, а что значит, что я люблю Бога? Что это такое? Я люблю Бога. Ну, давай. Он прощает нас. Прощай. Хорошо, но а как ты понимаешь, да, что я люблю Бога? Как это проявится? Ну? То, что ты веруешь и молишься. Веруешь и молишься. Что еще? Я люблю Бога. Ходишь в костел. Хорошо. Принимаю коммунию святую. Да, все верно. Молишься перед едой. Да, все верно. Кто еще? Исповедаешься. Смотрите. Ну давай еще последний. В церковь ходишь и наши исповеди. Да, в костел, в церковь, да, мы ходим, исповедуемся. Хорошо, смотрите. Действительно, если мы, тоже в сегодняшнем Евангелии такие слова, если мы любим, то тоже надо выполнять Слово Божие. То бишь, недостаточно, детки, сказать, я люблю Бога, и на, получай. Да, я буду вредным, злым, да, буду плохими словами ругаться. Это значит, я люблю Бога? Нет. Да, смотрите, если я люблю Бога, то я должен подтвердить это словами или своими поступками. Поступками, все верно, да. Если я люблю Бога, я должен своими поступками, своими руки из кармана, да, должен всегда подтверждать это своими действиями. Хорошо, но как вы думаете, если я нарушу все-таки эту любовь Божию, да, если я нарушу эту любовь Божию, что мне надо сделать тогда? Ну? Исповедаться. Вот, дорогие детки. Хорошо, да, все верно. Поднимите руки, кто первый раз принял Пана Иисуса в свое сердце в этом году. Да, вот вас очень много, я рад. Скажите, вопрос будет вам. Страшно ли было исповедоваться? Нет. Я помню, когда приходил первый раз, мне очень было страшно. Это что-то такое новое, неизвестное для меня было. Идешь на исповедь, как там что-то, а вдруг Сёнс, а что там будет скажет мне сейчас, да? Правильно. Смотрите, первый раз, когда идешь, это что-то неизвестное, да, что-то для нас, что-то новое. Но, когда вы выходили, как вы себя чувствовали? Ну, давай. С облегчением. Вот именно, да, с облегчением. Смотрите, на душе становится легко. Ты начинаешь дышать, легче дышать начинаешь, да, то есть тебе так становится хорошо. Почему? Потому что Господь проявляет свою самую великую любовь, на которую никто из нас не заслуживает. Именно в исповеди, дорогие детки, Бог проявляет свою самую великую любовь. Он настолько сильно всех нас любит, что проявляет свою любовь, что готов простить все наши грехи. Мы сколько раз можем простить человека? Один раз, да? Маргарита показывает, один раз можно простить. Один шанс только дает. Да? Потому что мы ожидаем, что человек исправится. А Господь постоянно. И сегодня, дорогие детки, я хочу показать вам один эксперимент. Давайте, да, уже все готовое. Хорошо. Покажу вам, да, один эксперимент. Это тоже касается родителей. Внимательно тоже смотрите родителей. Почему так важно ходить на исповедь? Дорогие детки, дорогие родители. Сейчас я вам кое-что покажу. Сегодня по дороге в костел я попросил кое-что у демонов.
Попросил грех. Кто хочет грех? Нет, вы что? Грех нельзя просить. Детки, вы что? Это же грех, это страшно. Вкусный? Но нельзя, ты что? Артем, нельзя так. А, интересно, откуда я тебя знаю? Он еще воняет. Хочешь понюхать? Ну на. Все, не надо, это грех. Попрошу сестру, мне нужно посестировать. Подержите мне микрофон. Так, смотрите, детки. Что будет, если я начну грешить? Да, смотрите. Это наше тело. А у тела что есть? Душа. Вот эта вода, это наша душа. И я такой: мама, я тебя не буду больше слушаться. Все будут обзываться, плохими словами говорить. Какая становится наша душа? Грязная. Подождите, сейчас, минутку. Откуда берется яблочный сок? Нет. Так. Цвет на чай похож. Смотрите, какая душа? Красивая? Грязная, да? Вот так выглядит душа человека, когда он грешит, когда плохими словами ругается, непослушный, делает плохие дела. Вот так вот выглядит душа человека. И с такой грязной душой человек может ходить очень долго. Но что нам надо сделать? Идти на исповедь. Смотрите. По дороге сюда я попросил ангелов, чтобы они мне немножко дали благодати, ласки дали. Смотрите, что происходит. Не, по песне нельзя. Сестра, подержите микрофон. Понюхать. Потом. Смотрите, что будет, когда Господь отпускает все наши грехи? Какая душа стала? Чистейшая. Смотрите, вот именно так работает и Господь. Попробуй обмануть сегодня, да? Смотрите, дорогие детки. Не, пробовать не надо, а? Смотрите, дорогие детки. Видите, душа какая стала сейчас? Чистейшая, да? Опять стала кристальной водой. Почему? Вот именно Господь Бог всегда прощает наши грехи. Так вот выглядит моя душа, когда я выхожу после исповеди. И поэтому очень важно всегда приступать к исповеди. Не ходить с такой грязной душой и вонючей, да? Вот именно ходить с чистой душой, светлой душой, не иметь никакого греха и привязанности к греху. Да, чтобы всегда очищать свою душу. И тогда Господь будет жить в вашем сердце. Да, сам великий Бог будет жить в вашем сердце и хочет, чтобы вы были всегда с Ним. Но только надо следовать Его словам, Его науке. Быть всегда послушным, хорошим, помогать, защищать, не бросать в беде кого-то, всегда быть добрым ребенком Иисуса Христа. Хорошо? Грех не надо уже нюхать больше. Все, хватит. Амен. Амен. Вызнаем нашу веру, веру единого Бога.
Бога, який выслуховує молитвы, спосылая у наше сердце Духа Святого Утешителя, узнесем покорные просьбы. Молимся за святий костьол, каб оживлений Духом Христа, і он умел у кожну хвилину розпознавати і виконувати волю Бога Отця. Тебе просим. Молимся за пасторов костьола, каб яны виконували свою миссию в лучности со своим паном и наставником. Тебе просим. Молимся за кіраўнікоў державы, каб яны належным чынам ацэньвалі ролю касцёла ў выхаванні дзяцей і моладзі. Тебе просим. Молимся за людей, яким не хапае любові, каб яны спазналі ў сваім жыцці любоў Христа Пана. Тебе просим. Молимся за моладзь, якая ў хуткім часе будзе здаваць экзамен, каб яна сумленно падрыхтавалася да іх. Тебе просим. Молимся за нас, собраных каля алтара Пана, каб Божие Слово было для нас крыніцу моцы і святла ва ўсім нашым жыцці. Тебе просим. Молимся за нашего сенца біскупа Владимира, який сьогодні святує свою першу годовину сакрибіскупій, просячи доброго Бога, каб послав Духа Святого, і Он вірно керував наші диецезії. Тебе просим. Молимся в інтенції Святої Мши за померлих Янель Халену і Зигмунта, каб яны могли бачить Бога Твару дару небе. Тебе просим. Усемогутний вечный Боже, выслухай наши молитвы, які для Тебе узносим и учини, каб мы верно служили Тебе тут, на земле, и были годные созирать Твою хвалу у вечности. Прос Христа, Пана нашего. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу веру принял Бог, Отец Всемогутный. И Пан Бог, прими веры с рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Отче Небесный, нехай вознесутся до Тебе наши молитвы и веры, как очищенные Твоею ласкою. Мы стали годными удельничать в сакраментах Твоей великой любови, прас Христа Пана нашего. Пан с вами, угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Заправды годно это и справедливо, слушно и збавенно, как мы Тебе, Пане, завсюди славили, а особливо в этот час больше рочисто обещали Твою хвалу, коли Христос был охвярованный, як наша Пасха, бо Он заправдный ягнем, и Он взял грехи свету, и своей смертью перемог нашу смерть, вернувши нам житье про свое с мертвых повстание. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, охоронило разом со всеми святыми, спевает Тебе гимн хвалы, неспинно воскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна, госанна, на вершинях, госанна, госанна, на вершинях. Благословенный, кто приходит
усялякай святости, тому єдності з усім костьолом. У перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес и спасал на апостола Духа Святого, праз Христа просим Тебе, усемогутный Боже. Освяти гэтыя дары росою Духа Твоего, каб яны сталіся для нас, телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и, подяку Тебе складаючи, ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта есть тело мое, якое за вас будет выдано». Подобным чином по вечері узяв келіх, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його усе, бо гэта есть келіх крові моєї, нового і вічного заповіту, яка за вас і за многих буде пролита для відпущення грехов. Гэта чините на мою пам'ять». Это великая таямница веры, обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престя в хвале. Вспоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костьол Твой, рассеянный по усім світі, удосконали його у любові, разом з папом нашим Леоном, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули на надій на воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага світу, и дозволим убачить светло обличия Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили уделу житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, які спратвеку подобалися Тебе, каб зімей мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и в Христе, Тобі, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усе веки вечные. Амен. Называемся детьми Божьими, и ими являемся, тому осмеливаемся оказать. Наш, который есть у небе, святый будь имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневно дай нам сегодня, и отпусти нам праведны наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от усього злога, дай ласково супокой дні наші, допоможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завсюди вольні від греху,
і захаваны всялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыся збаўца нашага Ісуса Христа. Бо Твоё владарство. Пане Ісу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костелу Твоего. И будь ласкавы згодны з Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликаны на вечеру ягоною. Пане, не варты, каб Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя.
зажег свой огонь. Я хочу, мой Бог, идти за тобой. Веди меня, мой Бог, ты знаешь, быть хочу там, где ты пребываешь. Я так люблю тебя. Веди меня, мой Бог, ты знаешь, быть хочу там, где ты пребываешь. Я так люблю Позови, я услышу. Позови, я пойду. За тобой, мой Бог, до края земли. Ты всегда в моем сердце. Ты зажег свой огонь. Я хочу, мой Бог, идти за тобой. Веди меня, мой Бог, ты знаешь, быть хочу там, где ты пребываешь. Я так люблю тебя. Веди меня, мой Бог, ты знаешь, быть хочу там, где ты пребываешь. Я так люблю тебя. Молимся. Усемогутный, вечный Боже, Ты праз мертвых повстання Христа, отродив нас до життя вічного, помнож у нас плен пасхального сакраменту, и умацуя хлебом збавление наше сердце, праз Христа Пана нашего. Пане Єзу, про заступництво Марії, Маті Твоєї, яка народила Тебе з любов'ю, а так само про заступництво святого Юзефа, чоловіка до віру, який піковався Тобою після народження. Прошу Тебе, в інтенції гэтага ненародженого дитяті, яке духовно хочу усиновить, яке знаходиться у небезпеці аборту. Прошу, дай його батькам любов і відвагу, щоб вони не забивали свого дитяті, а покинули йому життя, яке Ти сам гэтому дитяті предвизначив. Амен. Слухаємо парафіяльні об'яви. Святий Ружанець на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. У панядзелак Маці Божай добрай рады, ва ўторак Маці Божай нястомнай дапамогі, у сераду беззаганнага зачацця, на свяцейшай Панны Марыі ў чацвер о 18 гадзіне Маці Божай Ружанцовую, пятніцу Маці Божай Міласэрнасці, у суботу Маці Божай Шкаплернай, у нядзелю о 18 гадзіне благаслаўлёных мучанікаў з Беларусі. На гэтым тыдні ў літургіі касцёла будзем адзначаць у панядзелак, аўторак і сераду перад урачыстасцю ў небаўшэсце Пана
Будем переживать так званые крыжовые дни, дни молитвы об добром урожаї, а так само за країни, які терпять голод. 29 мая у четвер урочистость, обов'язковая урочистость неба у шесте Пана. Святые имши в этот день будут отправлены у 9, 11, 13 и у 18:30. Майовое набоженство після імши о 13 године, а године 16 святой імши не буде. 30 мая розпочнем новенну перед урочистостью спаслання Духа Святого. 31 мая свято Адведінов Найсвятейшей Панны Марии в этот день заканчивается майовое набоженство, а 1 червня, першая неделя месяца адораційная, після святой мше 9 годині виставлення Найсвятейшего сакраменту, вяночек на Божьей милосердности и адорация до 13:00. Після святой мши године 13 отбудется Евхаристичная процессия, урочистое благословление и змена ружанцовых таємниць. 1 червня так само розпочинається червенське набоженство. Будемо ушановувати Найсвятейше серце Єсуса. Порядок набоженства буде такий самий, як і у часі набоженства майового. Раніцею у будні дні у 8:30, а вечором у 18:00, а в неділю і урочистості набоженства після імши о 13 годині. Коли хто не може присутнічати на гэтым набоженстве у костеле, захочем отправлять набоженство при придорожных крыжах и дома у своих семьях. 4 червня у Тракелях у санктуарии Маті Божией, королевы наших семьев, отбудется День детей першокомунійних, як молитовная подяка за дар прийняття Святой Комунії. Заохочуем детей, які не так давно приступили до першей Святой Комунії, поехать на этот день. И, коли бы кто бы хотел, великая просьба звернуться до кого-то из наших сестер законных, записаться у них, как мы могли позднее организовать отповедный транспорт на выезд. У Тракелі початок там з раницы 10:30, а уже после обеда можно будет вернуться додому. Заохочую детей першокомунійних, які приступили до комунії, учинить, как там перед судовным образом Маті Божией подякувати, але так само попросить о потрібних ласках для себе. Так само у днях з 10 по 15 червня відбудуться канікули з Богом при нашій парафії. Усіх дітей сердечно запрошуємо до уділу їх, як уже розпочати час вакацій, час канікул, так само з Богом. 7 червня так само у Тракелях відбудеться з'їзд молитовного руху молитви за святаров Маргаритка. Початок молитовного споткання у 10:00 у Тракелях, виїзд від нашого костела у 9:00. По справах виїзду велика просьба звертатися до пані Тереси чи пані Бажини, або у закристую. Дякуємо всім, хто з молитвою ахвярами підтримує розвиття нашої парафіяльної супольності і костела доручаємо всіх вас, Єсусу Милосердному, про заступництво Маті Божої Людської. Стільки було б наших парафіяльних об'явів. Одразу після святої мши, після невеликої подяки за відбиту Євхаристію, відбудеться невеличкий концерт з рації Великодня, з рації переживання цього великого святого Воскресення. Пана, велика просьба застатися на цьому концерті. Музиканти, наші сусіди з Лідського коледжу музикального порадують нас своїм майстерством, своєю милостю. Грати на музикальних інструментах, дадуть нам концерт. Одразу після мши велика просьба застатися тільки дітям на кілька кроків відійти до тилу, як музиканти мали можливість стати і розставити свої інструменти. Що ж, стільки було б наших об'явів на цей тиждень праці, обов'язку і відпочинку. Приймемо Боже благословення. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в упокое Христа.
imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przy Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przy Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przy Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca и Сына и Духа Świętego. Amen. Детки, которые коммунийные, не взяли подарки на белом тыдне, можно подойти в класс и забрать подарки.
Добрый день, паважаныя сябры. З канцэртнай праграмай «Вясновы настрой» вас вітае аркестр беларускіх народных інструментаў «Браверка», установа адукацыі Лідскі дзяржаўны музычны каледж. Зямля з блакітнымі вачамі, раздолле рэчак і лугоў. Тут называюць васількамі на Беларусі хлапчукоў. Звіняць крыніцы, як цымбалы, сцяжынкі свеціць у лясах. Палі, узгоркі, перавалы, прасторны шлях, далёкі шлях. Куды ні глянь, лясы шумяць, за полем рэчка, гай, і ў сэрцы песні не стрымаць пра мой любімы край.
Характар народа можна пазнаць па яго песням. Песня народа – гэта сапраўдная чалавечая душа. Неспроста кажуць, што зямля Беларусі спявае, звініць песнямі пад непаўторныя, чаруючыя гукі цымбалаў. На солнечной поляночке, дугою выгнув бровь, парнишка на тальяночке играет про любовь. Играй, играй, рассказывай, тальяночка сама, о том, как черноглазая свела меня с ума. Не спявай под окном ты мне песни своей, не спявай. Коль у сердца не я буду песней твоей, не спявай.
спявае. Не шукай ты мяне ў цішы вечароў, не шукай. Калі к сэрцу майму ты дарог не знайшоў, не шукай. Дае прыроды музыка цяпло, холодная душа ад нот адтае. Тугі і суму нібы не было, ад музыкі такой душа лятае.
во всем мире празднуется Международный день детей. А еще это первый день долгожданных летних каникул. И, пользуясь случаем, мы хотим поздравить всех присутствующих мальчиков и девочек с предстоящим праздником. Пусть будет побольше солнечных, веселых дней, радостных встреч с друзьями, увлекательных путешествий и ярких впечатлений. Гляджу на свет і дива не мінаю. Мне радость от красы прыемна мець. Вясёлкі цуд ніколі не знікае, калі на свет уважліва глядзець.
лесе льется звонкий голосок. Згубила твой колявеский пиджак, Спрок обнял меня крылом. Светишь ты другі, ніби місячик, Ториш ёй своё святло. Ой, месячик, один мой, святло ты без тепла. Ах, бы уже час, коли с тобой я вишенька цвела. Не могу заснуть, аж до раницы стражит темное окно. А душа в ночи все пытается, темелога не видно. Ой, месячик, один мой, светло ты без тепла. Ах, бы уже час, коли с тобой я вишенька цвела. Запали светло ты в моим огне, обогрей душу мою. Прошепчи ты мне в дивозном сне, Мишенька, тебя люблю. Ой, месячик, один мой, светло ты без тепла. Ах, бы уже час, коли с тобой я вишенька цвела. Ах, бы уже час, коли с тобой я вишенька цвела. Каб вяселле вясёла кацілася па зямлі, пакуль воку відна, каб жыццё, як вятрак, не круцілася, каб на радасць было вам яно. радость свою не стрымаю, и песня взлетае сама. Мне лепей ад роднага краю нічога на свеце няма. Мы спадзяемся, што нашы адкрытыя і шчырыя песні знайшлі водгук у вашых сэрцах. Для вас спявалі і ігралі солісты Віялета Буйновская, Ягор Кетрыс,
Сергей Радивончик. Концертную программу вела Ольга Сухоцкая. Мастацкі кіраўнік аркестра беларускіх народных инструментов Галина Пушкина. У конце нашей концертной программы прогучить кубанская залихватская Евгения Дербенко. Подякуем нашим суседям, нашим музыкантам з Лідського коледжу за гэты, як заўсёды, на вялікім узроўні канцэрт, і музыку, і спевы. Вялікі вам дзякуй, што падзяліліся з намі гэтым вясеннім добрым настроем, прыбліжае нас і уводзіць нас у летні час, але і так вельмі прыгожа паступова збліжае да заканчэння велікоднага перыяду ў касцёле. Гэта час радасці, час разважання жыцці, а перамозе жыцця над смерцю. Вы ў гэтым нам вельмі дапамаглі, развесялілі, напоўнілі нас гэтым мастацтвам. Вялікі вам за гэта дзякуй. Ну і у нас застаецца 20 мінут, каб выцішыцца пасля гэтых вельмі громкіх, прыгожых, але громкіх спеваў і музыкі, каб ужо ў літоўным настроі распачаць ужо нядзельную святую мшу на 13 гадзін. Для музыкантаў дзякуй вялікі яшчэ раз і запрашаем вас сардэчна да нас заўсёды пры розных аказіях.
Syna i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Głoście radosną nowinę. Niech będzie słyszana po krańce ziemi. Rozpowiadajcie, że Pan wyzwolił swój naród. Alleluja. Słowami te antyfony rozpoczniemy naszą dzisiejszą modlitwę, przeżywając kolejną niedzielę okresu wielkanocnego. Przeżywamy czas, kiedy zbliżamy się do wielkiej uroczystości zesłania Ducha Świętego. Kościół przez święte teksty liturgii słowa przygotowuje nas do tego. Zachęca, byśmy przybliżyli sobie tego Ducha Świętego, o którym sam Chrystus mówi, że to jest paraklet. Duch Pocieszyciel, Duch, który umacnia, Duch, który odnawia życie ludzkie, odnawia życie człowieka. Niech ta nasza dzisiejsza niedzielna modlitwa pomoże nam doświadczyć mocy darów Ducha Świętego w naszym życiu. Doświadczyć nam, jak Duch Święty odnawia nasze bytowanie, nasze trwanie. Uczestniczymy we mszy świętej koncelebrowanej. Ksiądz Dmitrij modli się prosząc o zdrowie, Boże błogosławieństwo, opiekę Matki Bożej dla Markiewicz Anastazji. Ja natomiast podczas tej Eucharystii pragnę się modlić w intencji całej naszej parafii, prosząc o mocną, silną wiarę dla nas, dla naszych rodzin, o trwanie przy Panu Bogu, o wyznawanie naszej wiary w Chrystusa. A więc będziemy modlić się, jak również ogarniając naszą modlitwą tych wszystkich, którzy szczególnie potrzebują wsparcia modlitewnego, ludzi samotnych, chorych, którzy chcieliby przyjść, ale nie mogą z różnych powodów. Za nich też modlimy się, ich imiona przed Panem nazywajmy w pamięci swojej, za nich módlmy się. Niech dobry Bóg ich umocni, błogosławi. Pamiętajmy również o zmarłych naszych parafianach, o pokój wieczny Pana dla nich też błagajmy. A na początku tej Eucharystii pokornie prośmy Pana Boga, aby pobłogosławił wodę, którą będziemy pokropieni na pamiątkę naszego chrztu. Niech Bóg nam dopomaga, abyśmy byli wierni Duchowi Świętemu, którego otrzymaliśmy. Wszechmogący, wieczny Boże, Ty chcesz, aby przez wodę, która podtrzymuje życie i służy do oczyszczenia także nasze duszy, zostały oczyszczone i otrzymały zadatek życia wiecznego. Prosimy Cię, pobłogosław tę wodę, którą będziemy pokropieni w dniu Twoim, Panie. Odnów w nas źródło swojej łaski, broniąc wszelkiego zła, nasze duszy i ciała, byśmy mogli zbliżyć się do Ciebie z czystym sercem i otrzymać Twoje zbawienie przez Chrystusa, Pana naszego. Miłosierdzie swoje, chwała Ojcowi
Niech Bóg Wszechmogący oczyści nas z grzechów i sprawi, abyśmy przez odprawienie tej eucharystycznej ofiary stali się godnymi udziału w uczcie niebieskiej. Amen. Módlmy się. Wszechmogący Boże, spraw, abyśmy w tych radosnych dniach gorliwie oddawali cześć Chrystusowi zmartwychwstałemu. Niech misterium paschalne, które wspominamy, przemienia nasze życie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z Dziejów Apostolskich. Niektórzy przybysze z Judei nauczali braci w Antiochii: jeżeli się nie podacie obrzezaniu według zwyczaju mojżeszowego, nie możecie być zbawieni. Kiedy doszło do niemałych sporów i zatargów między nimi a Pawłem i Barnabą, postanowiono, że Paweł i Barnaba i jeszcze kilku spośród nich udadzą się w sprawie tego sporu do Jerozolimy, do apostołów i starszych. Wtedy apostołowie i starsi wraz z całym Kościołem postanowili wybrać ludzi przodujących wśród braci, Judę zwanego Barsabas i Sylasa, i wysłać do Antiochii razem z Barnabą i Pawłem. Posłali przez nich pismo tej treści: apostołowie i starsi bracia przesyłają pozdrowienia braciom pogańskiego pochodzenia w Antiochii, w Syrii i w Cylicji, ponieważ dowiedzieliśmy się, że niektórzy bez naszego upoważnienia wyszli od nas i zaniepokoili was naukami, siejąc wam zamęt w duszach. Postanowiliśmy jednomyślnie wybrać mężów i wysłać razem z naszymi drogimi Barnabą i Pawłem, którzy dla imienia Pana naszego Jezusa Chrystusa poświęcili swe życie. Wysyłamy więc Judę i Sylasa, którzy powtórzą wam ustnie to samo. Postanowiliśmy bowiem, Duch Święty i my, nie nakładać na was żadnego ciężaru oprócz tego, co konieczne. Powstrzymajcie się od ofiar składanych bożkom, od krwi, od tego, co uduszone i od nierządu. Dobrze uczynicie, jeżeli powstrzymacie się od tego. Bywajcie zdrowi. Oto Słowo Boże. Славим Тебе, Боже,
Czytanie z Księgi Apokalipsy świętego Jana Apostola. Uniósł mnie anioł zachwyceniu na górę wielką i wyniosło i ukazał mi miasto święte, Jeruzalem, wstępujące z nieba od Boga i mające chwałę Boga. Źródło Jego światła podobne do kamienia drogocennego, jakby do jaspisu, o przejrzystości krzysztalu. Miało ono mur wielki, a wysoki. Miało 12 bram, a na bramach 12 aniołów i wypisane imiona, które są imionami 12 pokoleń synów Izraela. Od wschodu 3 bramy i od północy 3 bramy, i od południa 3 bramy, i od zachodu 3 bramy. A mur miasta ma 12 warstw fundamentu, a na nich 12 imion 12 apostołów Baranka. A świątyni w nim nie dojrzałem, bo jego świątynią jest Pan Bóg Wszechmogący oraz Baranek. I miastu nie trzeba słońca, ni księżyca, by mu święciły, bo chwała Boga je oświetliła, a jego lampą jest Baranek. Oto Słowo Boże. Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeśli mnie kto miluje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój miluje go i pójdziemy do Niego i będziemy w Nim przebywać. Kto mnie nie miluje, ten nie zachowuje słów moich, a nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy, przypomni wam wszystko, co wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serca wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem: odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie milowali, razradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Oto słowo Pańskie. Duch Święty nauczy was wszystkiego. To są przesłanie dzisiejszej Ewangelii, które przygotowuje nas. Za parę tygodni, zaledwie kilka tam dni zostanie nam do tej wielkiej uroczystości, która faktycznie uwieńczy ten okres wielkanocny, zesłanie Ducha Świętego. Przez tą uroczystość Kościół niejako nam przypomina, że zacznie się już taki czas, kiedy wspólnota Kościoła będzie samodzielna, kiedy wspólnota Kościoła będzie się uczyła korzystać z mocy Bożej i tą moc Bożą czerpać wewnątrz siebie, przez swoją modlitwę, przez swoje zabieranie się razem, przez uczynienie, żeby Pan Bóg był obecny wśród ludzi, wśród tej wspólnoty duchowo.
Na to jest potrzebny Duch Święty, bo Chrystus rozumie, że fizycznie, widzialnie nie zostanie ze swoimi uczniami, ponieważ to z jednej strony byłoby dobrze dla nich, byłoby dla nich pomocne, bo zawsze przyzwyczaili się przychodzić do Chrystusa, ale z drugiej strony ta fizyczna obecność Pana Boga, fizyczna obecność Chrystusa mogłaby niejako zniszczyć bardzo podstawową rzecz związaną z wiarą. Mogłaby zniszczyć wolność człowieka, który by widział, że Pan Bóg mocny, Pan Bóg cudotwórczy i przychodzili do Niego zawsze tłumy. I tak by było. Ale człowiek musi sam zawsze wybierać Pana Boga. I cud tutaj nie odgrywa żadnej roli. Zawsze robić swoje wybory. Zawsze uczyć się wierzyć tego, którego zna, nie widzi. Wierzyć w tego słowo, które dobre mu wiadomo i czynić to słowo słowem zbawiającym. Wspólnotę samego siebie. Chrystus wie o tym, ale wie o tym także, że wspólnota, która zacznie samodzielne, niezależne trwanie, będzie wspólnotą narażoną na wielkie niebezpieczeństwo. Nikt jak człowiek nie potrafi uczynić dla siebie najwięcej trudności i problemów. Wie, że ta mała grupka 12 apostołów, trochę szersza, związana z jeszcze kilkoma osobami należącymi do Kościoła, są bardzo różne, bardzo słabe ludzie. Ludzie mające swoje nie tyle, że grzechy, bo też to jest obecne, ale każdy ma swoje rozumienie świata, swoją wizję. Każdy ma pewne swoje ludzkie ambicje. Ta wspólnota, nawet niewielka, mogłaby bardzo szybko zachwiać, bardzo szybko się zniszczyć, jeżeli by na pierwszym miejscu stawał ten element ludzki, związany z umiejętnością, z talentem człowieka, z możliwością bycia przywódcą, bycia autorytetnym jakimś. Nie, tak aby wspólnota nie przetrwałaby nigdy, i ani mówiąc już, że przez stuleci. I dlatego Chrystus mówi: ześlę wam Ducha, dam wam tego, który przyjdzie w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i będzie zawsze wam przypominał, co powiedziałem. Tłumaczenie polskie o Duchu Świętym mówi: ześlę wam Ducha Pocieszyciela. To nie jest dosłowne, to nie jest prawdziwe do końca tłumaczenie, ponieważ najbardziej może normalne słowo to słowo greckie parakletos, nie tyle, że pocieszyciel, ten, który jej pociesza, ten, który jej podtrzymuje, ten, który dodaje siły, ten, który umacnia, ten, który ożywia. Więc wiele słów można używać, a więc możemy to tylko podsumować, że Duch Święty, który przyjdzie i dla tej wspólnoty napełni tą wspólnotą od wewnątrz taką prawdziwą Bożą mocą, takim prawdziwą Bożą siłą, która potrafi człowieka dźwigać dalej. O takiego Ducha Pocieszyciela chodziło. I dlaczego ta wspólnota potrzebowała tego? Dlaczego my potrzebujemy Ducha Świętego? Dlaczego ożywiająca łaska Pana Boga powinna przyjść i oświetlić każdego z nas, nie tylko w sakramencie bierzmowania, bo to jest szczególny sakrament, ale możemy przyzywać Ducha Świętego codziennie dla siebie. Warto tutaj nad kilkoma bardzo ważnymi sprawami się zatrzymać. Może pierwsza sprawa, wspólnota, która się wychowuje, która wzrasta w swojej wierze dzięki swojemu osobistemu doświadczeniu bycia z Bogiem. Zobaczcie, że to Słowo Boże, które my przed chwilą przeczytaliśmy, jakie Słowo Boże, pierwsze czytanie i drugie, te wszystkie czytania z Nowego Testamentu pochodzą zupełnie z różnych czasów. Pierwsze Słowo Nowego Testamentu, które zostało zapisane, było zapisane gdzieś po 20 latach od niebostąpienia Pańskiego. Dopiero po 20 latach pierwszy list do Tesaloniczan był napisany w 51 roku od urodzenia Chrystusa. Przez 20 lat wspólnota pierwszych chrześcijan nie miała tak jak my przed sobą egzemplarza Pisma Świętego, nie miała w ogóle Nowego Testamentu, nie mogła się powołać na jakiś tekst Świętej Ewangelii, nie były one jeszcze napisane, nie były one jeszcze utrwalone na Piśmie. A ta wspólnota przez 20 lat
potrafiła trwać, przekazując siebie nawzajem prawdy Ewangelii. Ludzie po prostu przychodzili w te wspólnoty, które były założone przez apostołów i słuchały jak apostolowie. Dzielili się tym, co widzieli, co zobaczyli, co najważniejsze, dzielili się tym, co doświadczyli w swoim sercu przy byciu razem z Chrystusem. Zawsze Boże Słowo, które czytamy, to jest Słowo Boga, ale Bóg potrafił i zechciał to Słowo przekazać przez doświadczenie człowieka, przez Jego otwarcie się na działanie mocy Bożej, przez Jego pozwolenie działać Bogu w sercu człowieka. I to jest sedno, to jest podstawa trwania tej wspólnoty. To, co my teraz słyszymy, czytamy, to nie jest tylko Słowo Boga dane jako objawienie Pańskie w sposób taki mechaniczny, bezmyślny. Bóg nam dyktował, któremuś z ludzi to Słowo. Nie. My czytamy doświadczenia człowieka. Człowiek, który przez długie lata swojego życia doświadczał mocy Pana, doświadczał dobroci, wzrastał w mądrości Pana, później zechciał z tym się dzielić z tą wspólnotą, którą przewodniczył, z którą kierował. 51 rok od narodzenia Chrystusa, pierwsze wersety, pierwsze słowa Nowego Testamentu powstają, a ostatnie słowo to Księga Apokalipsy powstaje gdzieś około 110 roku od narodzenia Chrystusa, więc od tego momentu, kiedy Pan Bóg w niebo wstąpił. Prawie 80 lat jest spisywany Nowy Testament. Duch Święty działa w tych wspólnotach. Duch Święty natchnił i Łukasza, i Marka, i innych ewangelistów, i Jana Świętego, który ostatni w latach sędziwych pisze już tą swoją Ewangelię bardzo głęboko